Доброго дня всем. Надеюсь, у вас хороший день. У нас даже сегодня солнце выглянуло. Давайте посмотрим сегодня, что ждет всех львов в феврале месяце, который вот месяц начнется очень скоро. Итак, давайте узнаем, что ждет львов в феврале этого года. Здесь будет здоровье, любовь, отношения. Ох, и клевер, и лилии. Благоухающие у вас отношения будут. Так, ваши надежды и планы, как они там, осуществляться или нет? А работа, финансы, ну и в принципе деньги. Здесь будет влияние извне, то, о чем вы еще не знаете. Ну, тут события первой половины месяца и итог месяца. Карта сигнификатор вашего месяца февраля. В феврале месяце вас ожидает, возможно, какое-то беспокойство, вот по карте крыса. Возможно, какие-то тревоги у вас, какие-то сомнения. Может быть, вы чего-то опасаетесь, боитесь. Но карта советует вот остальные в целом, что это может быть напрасные тревоги. Вам стоит обратиться за помощью к другим, не оставаться одному, но в то же время не распылять свою энергию на решение проблем других людей. Вот по карте крыса это лучше обратить внимание на себя и следовать принципу «своя рубашка ближе к телу». Возможно, запаситесь чем-нибудь, какие-то накопления сделайте, финансовые, может быть, что-то в дом приобретите, если давно хотели. Позаботьтесь о себе. По здоровью, в принципе, по карте кольцо обещает здоровье, самочувствие быть, как и обычно, все хорошо. Если вдруг какое-то небольшое недомогание, то советуют, придерживаться советам врачей, проходить полный курс. Если вам назначат какие-то процедуры, какие-то лекарства, то стоит по карте кольцо, пройти это курсом. В то же время карта Лиса предостерегает о том, что, может быть, какие-то врачи, будут не совсем честны с вами и, может быть, диагноз неправильный выставят, поэтому советуют обратиться, в какой-то к альтернативному доктору, к другому доктору, чтобы он, поставил вам диагноз. В общем, чтобы другой человек вам подтвердил. Может быть, и даже не один человек, потому что по карте Лиса может показывать, что вас просто хотят обмануть и развести на дорогостоящее лечение. А также еще может показывать, что вы сами себе, может, что-то надумаете, может быть, вот из-за тревог, из-за каких-то будут психосоматические заболевания. То есть вы, возможно, слишком много тревожитесь или будете тревожиться в феврале, и из-за этого у вас будут возникать какие-то заболевания вот на нервной почве. Поэтому тоже подумайте про это, и может имеет смысл заняться самоанализом. Любовь и отношения обещают вам вот такие выпали хорошие карты. Король пик и шестерка бубен, клевер и лилия. Если вы в паре, вам обещают красивые ухаживания, романтические отношения, все спокойно, уютно дома. Может быть, если вы
уже давно в паре, это обещают вам новый виток в ваших отношениях, как бы что-то новое, но и приятное. А если вы еще не в паре, то месяц благоприятен для встречи своего партнера. Ну вот, по королю пик. Притом встреча будет благоприятная, такое вот благоприятное время для встречи партнера, поэтому не закрывайтесь дома, а прилагайте какие-то усилия, ходите куда-то, может быть, в интернете, познакомитесь, найдете свою половинку, своего спутника жизни. Месяц благоприятен для любви, для отношений. Кстати, также еще может показывать по карте Клевер, месяц благоприятен для зачатия ребенка, если вы в паре и подумываете о детях. Ваши надежды и планы, выпала карта Луна и Крест. Если у вас были какие-то сомнения, какая-то неопределенность по карте Луна, какое-то вот неопределенное состояние последнее время, то карта Крест показывает, что этот период закончится. Это последняя карта в колоде Ленорман. И посмотрите, крест такой золотистый, не знаю, видно ли вам. Показывает, что вы под защитой высших сил, что период тревог, период неопределенности, какой-то неясности заканчивается в феврале. И вас ждет новый этап вашей жизни. Поэтому не тревожьтесь, все будет хорошо, высшие силы, вы вот под надежной защитой. По финансам, работе, карта выпала якорь, что означает стабильность. Если у вас сейчас работа, то ничего не предвещает каких-то там катаклизмов на работе, что может закроется предприятие. То есть обещает стабильность. Стабильная работа, стабильная зарплата. В сочетании этих карт может показывать, что у вас много работы, и вы, в принципе, трудоголик такой. Также может показывать, что будет какое-то влияние мужчины у вас на работе. Может быть, это повлияет на вашу карьеру. Может быть, премию какую-то дадут. Может быть, мужчина решит дать вам премию. Если вы же сейчас в поиске работы, то карты показывают, что время будет благоприятно, и вы найдете стабильную работу, где будет у вас стабильная зарплата и не будет каких-то задержек, потрясений. Также может показывать, если вы разместите деньги на депозите, сделаете какие-то вложения, инвестиции, это тоже будет показывать, что в феврале у вас будет стабильный доход, но, может быть, и много работы тоже показывает. Будете трудиться и получать свою стабильную зарплату. Влияние извне, выпали карта сад и звезды. Показывают, что вам рекомендовано выходить в свет. Вот эта карта социума, карта сада. Если у вас какие-то надежды, есть планы, может быть, вот встретить своего партнера, то вам стоит не закрываться дома, а ходить куда-то, не знаю, в кинотеатр, в какую-то там, где людей много. Может быть, в рестораны, на какие-то... Может быть, кстати, вас пригласят на ТВ-шоу. Вот будете звездой экрана. Также можно вступать в какие-нибудь группы в интернете. То есть не закрывайтесь, не сидите дома. Это сообщество, в котором вы можете оказаться, повлияет благоприятно. Возможно, вот вы партнера там встретите или какие-то ваши планы поможет осуществить. В первой половине месяца вы можете встретить
ой, встретить, получить какое-то известие, вот по карту всадник. Может быть, кто-то приедет к вам, или какое-то известие. Тут еще вот карта письмо и развилка по итогам месяца. В принципе, все вот эти 4 карты могут показывать, что вы получите какое-то известие, может быть, долгожданное, или кто-то приедет и вам что-то расскажет. И вы будете стоять перед выбором, как вам поступить. Кстати, также еще может показывать, что вам придется заполнять какие-то бумаги, и будьте осторожны по карте сова, будьте внимательны при заполнении бумаг, потому что можно допустить ошибку. Может быть, подписывать какие-то документы будете. Тоже читайте внимательно, не подписывайте просто так. По карте совы вам рекомендовано быть а, мудрыми, внимательными, не торопиться, а взвесить, принимать обдуманные решения, не принимать скоропалительных. Если вдруг у вас были какие-то заминки, вот какие-то трудности в начале месяца будут, то карта всадник показывает, что они разрешатся очень быстро, возможно, при содействии какого-то молодого человека. Обратите внимание, кто-то вам поможет в решении каких-то вопросов в начале месяца. Также карта развилка, вот эта дорога, это может показывать путешествие. Если вас будут звать в путешествие или будет намечаться у вас какая-то поездка, взвесьте все за и против, будьте внимательны, чтобы у вас не было волнений и меньше было препятствий на пути. То есть обдумайте все, возьмите все документы, будьте внимательными, чтобы у вас не возникло каких-то проблем в этой поездке. Вот, в принципе, получился такой расклад для львов. Я вам желаю хорошего месяца и до новых встреч!